Say them want link with the general. Say them want the high grade medical. Them now want to move with no boy where you move like snitch and I move like federal. Say them want to roll with the gargan. Them now want to roll with no pagan. Every jungle is a champion. Everybody don't know the program. Boy could have big and thick like Hulk Hogan. But if in this bitch I know him have a cool one. Boy could have big and thick like Hulk Hogan. But if in this bitch I know him have a boy could have big and thick like Hulk Hogan. But if in this bitch I know him have a cool one. Every jungle is a champion. Everybody don't know the program. Well if I were bumbo, we'll make it start up. Bumbo ras clot, what it up, it clot up. Well if I were bumbo, welcome tell me no. I see the big Mac 11 now, shell no. Him a no Batman, I must say madman. Bounty fire gunshot a dead program. But them not woman, cause a cargan. Fly them blood clot, that it a me slogan. Say them want link with the general. Say them want the high grade medical. Them now want to move with no boy where you move like snitch and I move like federal. Say them want to roll with the gargan. Them now want to roll with no pagan. Every jungle is a champion. Everybody don't know the program. Me a tell you no, gunshot Carella no. Sound for you walk out let no matter what you do. Me a tell you no, this a not so. This a the big 4-5 no one no. This a no plaything. Бонжорно, сеньоры, сеньоритас. Сегодня у нас очередной видеообзор на паровой очаг от компании Dimplex. То есть мы сейчас стали почаще выпускать обзоры на данную компанию. Вот, потому что у нас есть такая возможность сейчас, почему бы ей не воспользоваться. Хотелось бы рассказать сегодня вот об этом очаге, который вот здесь вот стоит, в каком вот обрамлении. Обрамление называется Эдинбург. Вот, а вставка сама, очаг, называется Genoa. Genoa от компании Dimplex. Вот. Чем примечательна именно эта вставка? Это один из самых премиальных очагов серии очагов Optimist от Dimplex. Объясню в течение ролика почему. Вот, давайте для начала включим его, посмотрим, как он вообще горит. Вот так вот, просто не вставая с дивана, я открываю сам очаг. Здесь у меня стоит бачок с водой, который я уже наполнил, фильтрованной водой из-под обычного бытового фильтра. Вот такая вот крышка, которая закручивается, и когда мы вставляем в очаг этот бачок, вода поступает постепенно в бак, в специальное отделение, где находится парогенератор. Мы вставили бачок как нужно, ровно, и теперь можем включить двумя нажатиями кнопки, отрегулировать высоту пламени и насладиться этим эффектом настоящего огня. Здесь горят дрова, то есть сами дрова, которые были вручную покрашены, это ручная покраска дров. И внутрь вставили светодиоды, которые переливаются по определенному таймингу, то есть по определенному времени. Они переливаются, создавая определенный эффект разгорания, обдувания угольков, дров ветром, как будто бы на самом деле горит костер, и вот, соответственно, включается паровой эффект. Паровой эффект включается в зависимости от того, как вы его настроите. Там есть тумблер регулировки, можно настроить высоту пламени выше, ниже. Если вы смотрите на этот очаг, то важно понимать, что задняя стенка это не от очага, это от портала. Сам очаг, вот подвижная часть, вот эта кассетная часть, опять же таки, Genoa это премиальный очаг кассетного плана, то есть он без обогрева. Есть такой же премиальный очаг, примерно так же выглядит нижняя часть очага, но верхняя часть очага, она полностью черная, и он корпусного плана. Очаг корпусного плана, он имеет корпус полностью железный, у него есть обогрев. То есть у этого очага нет обогрева, он не нагревает помещение, так как нагревают его конвекторные обогреватели, установленные в других наших каминах.
В данном очаге используется технология Optimist от компании Dimplex. Это их самая главная разработка, которая у них вообще в принципе была. Вот, помимо OptiV, это 5D камины. Вот, ну, вы можете в принципе посмотреть. Там у нас ролики есть и про 5D камины. Если вам интересно, самое главное, что мы представляем компанию Grand Камин, самая лучшая компания на рынке на данный момент каминов, так как у нас есть много преимуществ. Это, во-первых, опыт работы более 8 лет. Мы продали более 10-15 тысяч каминов, уже просто со счета сбились. Вот. Мы просто так, ну, слова на ветер не бросаем, это все можем подтвердить. Можете нам написать, мы можем прислать все сертификаты наши соответствия, подтвердить, что мы действительно давно находимся на рынке и мы предоставляем уникальные функции. То есть мы можем вот на данный очаг премиального плана, который идет без звука даже потрескивания дров, мы можем установить туда звук потрескивания дров. Это только компания Grand Камин может такое сделать, потому что я лично сам не встречал другие компании, которые могли бы предоставить такие же услуги. По обслуживанию гарантия, сразу скажу, гарантия 2 года, стоимость на него около, на данный момент, сейчас 16 января 2021 года, на данный момент стоимость данного очага составляет 115 тысяч рублей у нас на сайте, примерно 115, возможно, цена каждый раз обновляется. Да, 115 500 рублей. Вот я сейчас посмотрел. Стоимость зависит от курса доллара напрямую, либо от курса евро. Ну, там, в принципе, небольшая разница. Скорее всего, от курса рубля зависит от того, что как рубль себя ведет по отношению к иностранной валюте, так как данный очаг это Ирландия. То есть страна производства указана Ирландия. Ирландский очаг, соответственно, он зависит от настроения на валютном рынке международном. Вот. А в соответствии с этим важно обращать внимание при покупке данных каминов на курсы валют. Соответственно, если курс повысился, то есть рубль, если упал, либо курс повысился, действительно, доллары или евро, то нужно, может быть, подождать, либо посмотреть, как поведет себя валюта. Вот. Либо же, если на данный момент, на данном этапе курсы валют как-то отыгрались, рубль отыгрался и стал немножко лучше себя вести, то на данном этапе нужно брать сразу деньги, если вы уже планировали покупку данного очага, нужно брать деньги и обращаться в компанию Grand Камин. В интернете у нас такое же название, Grand Камин. Вы можете найти ссылку в описании на данный очаг. Вот. По остальным функциям, как это в принципе работает, вы можете уточнить у нашего менеджера, он вам все в подробности расскажет. Также можете посетить наш шоурум, который находится в городе Москва. Пока что только в городе Москва есть шоурум. Насчет посещения шоурума также нужно записаться, нужно позвонить, написать нам на сайт, и мы вам подскажем, когда можно подъехать, какие модели на данный момент там присутствуют. Вот. Соответственно, обо всем вам расскажут подробнее, и лучше всего это вживую видеть, потому что вот картинка и то, что я вижу сейчас, и то, что я буду видеть на мониторе, это немножко различные вещи, так как здесь люди, которые не знают, заходя на выставку, они иногда говорят о том, что у вас происходит, что у вас горит, как это вообще в принципе работает. Это очень интересно другим людям, которые никогда не сталкивались с вопросом о покупке камина. Если вы столкнулись с вопросом о покупке камина, опять же таки, если выбирать, если вам не нужен обогрев, вот можете загибать пальцы, если это про вас. Если вам не нужен обогрев, вам нужна стопроцентная красота, стопроцентная надежность. Под красотой я имею в виду натуральность и реальная красота. Красота дров, это, можно сказать, Феррари из очагов.
такое же изысканное и такое же красивое. Вот, очаг Женуа. Вот, красота, надежность, под надежностью я имею в виду, что он 10 лет у вас проработает и будет продолжать работать также и радовать вас в помещении, в квартире. Вот. Если вы, опять же таки, в квартиру ищете очаг, да, даже если на даче, если вы не хотите ставить дровяной, и у вас все хорошо с теплом в доме, тоже можно поставить. И еще самое главное, что это гибкость. Гибкость подобрать обрамление. То есть обрамление, в принципе, на него не так уж много, которые существуют, но под него множество обрамлений мы делаем под заказ. У нас есть свое производство, наши партнеры в Подольске находится производство, которое уже много лет делает нам заказные порталы нестандартные. Какие-то порталы мы совмещаем с нестандартными очагами. Очаги совмещаем с порталами, меняем размеры, цвет, форму даже, добавляем какие-то еще элементы декора, может быть эргономичные какие-то элементы, как шкафчики разного рода. Вот. И в соответствии с этим вот данный очаг в совокупности с заказным порталом дает нам неограниченные возможности в нашей вот, в полете фантазии, как сделать камин в квартире, какой поставить камин, и есть возможность действительно угадать и попасть в то, что именно вам нужно. Вот именно то, что вам нужно. Потому что самое главное это желание клиента, а не то, что мы сделали, вот такой вот портал, вот такой очаг, покупайте. Нет. Есть возможность, на данный момент, в принципе, есть возможность вообще все, что угодно сделать. Поэтому можно обращаться в компанию Grand Камин, и мы подберем ваш камин мечты. Как бы тут уже, в принципе, мы уже с опытом работы, поэтому надеюсь, вы останетесь довольны. Вот, такой вот замечательный камин. Советую посмотреть его вживую как-нибудь, если у вас получается. Если вы из региона смотрите видео, то попросите, напишите нам на WhatsApp. Вот все ссылки есть в описании. Напишите нам на WhatsApp и попросите прислать видео в реальном времени. Ну, мы сразу снимем и пришлем вам видео. Это не проблема. То есть это будет уже лучше, чем вот такое видео смотреть, такое видео. Если вам в реальном времени пришлют фото, видео, вы так посмотрите с разных сторон, и, может быть, что-то новое увидите, может быть, тогда и сможете принять решение, заказать. Стоимость, конечно, не дешевая, но это того стоит, тем более со скидками, которые мы можем сделать. Скидки все, абсолютно все по запросу делаются, по возможности. Ну и делаем подарки также, как бы. Бесплатная доставка по России, есть возможность бесплатной доставки по России. Вот. И различного рода предложения мы открыты к диалогу, поэтому обращайтесь обязательно. У меня все, в принципе, я обо всем рассказал. Самое главное это ваше решение, то, что вы хотите купить камин, и это здорово. Это действительно здорово, потому что камин, он нужен, действительно нужен в квартире, в доме. Это неотъемлемая часть интерьера, если даже не главная. Очаг, ведь очаг это главная часть, элемент дома, интерьера. Самое главное не затягивать, потому что цены постоянно растут, динамика цен показывает, что по сравнению с 2019 годом, да по сравнению даже с 2020-2019 годом, цены выросли в 3 раза, в 2-3 раза. И они продолжают расти, и бывает такое, что в один месяц были цены такие, а в следующем месяце ровно в 2 раза увеличились цены. Такое тоже бывает, и как бы люди приходят и говорят, мы вот по другой цене смотрели, а сейчас такая. В этом виноваты не мы, не дилеры, в этом, в принципе, ну, некого винить, это происходит везде сейчас. И поэтому не стоит медлить, лучше обратиться к профессионалам, попробовать что-то придумать, что-то найти. Вот. Ведь кто ищет, кто действительно ищет, тот всегда найдет. Поэтому ищите нас, ищите очаг Женуа, ищите свой портал мечты, очаг, камин и обращайтесь к нам в компанию. Спасибо за просмотр, всем пока.
Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.